Всем привет, я Антон Костерин, автор книги «Беседы с дедом». Это тут мой сын бегает маленький. Кстати, о сыне и об идее написать книгу «Беседы с дедом». Когда мне пришла в голову мысль о том, что я могу сказать своему сыну, что я могу ему передать, то неизбежно я сделал вывод о том, что передать я ему могу только то, что имею сам. А имею я опыт и знания своего старшего поколения, своего деда, своего отца, которым я и посвящаю эту книгу. Это книга о мудрости отношений между женщиной и мужчиной, о мудрости отношений между родителями и детьми, о мудрости отношений вообще между людьми. Эта книга – это концентрат мудрости, переданный мне, моим дедом и моим отцом. Как включилось творчество? Об этом сложно говорить. Но мне очень бы хотелось, чтобы то, что написано в книге, прочитали много людей, которые хотят быть счастливыми, которые хотят жить в гармонии со своими родными и близкими, которые хотят каждый день просыпаться и радоваться этой жизни. Книга сейчас есть в электронном виде, и мне бы очень хотелось, чтобы она была напечатана. Напечатана на средства людей, которым понравится она, которые будут так же, как и я, радоваться этим знаниям, этой мудрости, переданной мне, моим дедом. Спасибо вам всем, кто откликнется. Спасибо всем, кто с удовольствием будет читать эту книгу. Спасибо моей жене. Спасибо моим детям. И, конечно же, спасибо моим родителям и всем моим родственникам, которые меня поддержали в написании этой книги. Добрый день, дорогие друзья. Автора сей чудесной книги «Беседы с дедом» Антона Костерина я знаю уже определенное количество лет. Знаю как человека, который прошел определенный путь от самого нижнего, скажем, уровня развития дел и заканчивая, то есть, самым высоким положением. Соответственно, в связи с этим я хочу сказать, что всем рассказам, которые изложены в этом произведении «Беседы с дедом», я абсолютно доверяю, так как по складу своего, по формации своей я являюсь прагматиком, и, соответственно, меня всегда как-то возбуждают и интересуют непосредственно вещи, которые действительно применимы на практике и которые имеют какой-то отклик. Я чувствую отклик, я чувствую потенцию в данном произведении. Мне лично оно напоминает абсолютно четко, так как я немножко занимаюсь китайской историей, напоминает мудрости, которые с древних времен описываются в фундаментальных текстах китайской культуры, которые тоже написаны в виде определенных диалогов. Взять того же Джуанзы, здесь мы тоже прослеживаем линию тонкого взаимодействия между поколениями, то есть между молодежью, и людьми бывалыми. Соответственно, преемственность мудрости, передача определенных знаний в контексте диалогов здесь налицо. Поэтому, естественно, что мне еще понравилось? Понравилось то, что в данное произведение, оно пронизано сплошь от начала и до конца определенными советами тонкими. Так как, в принципе, в неправильной подаче советы не работают. Это точно абсолютно можно мне даже об этом не говорить. То есть здесь интересно то, что определенные какие-то советы, направления, которые дает старший младшему, они именно очень в красивой форме завуалированы. И здесь читателю предлагается именно совет не в навязчивой форме, а здесь ты
в силу своего развития, в силу своего как бы коэффициента восприятия мира, да, насколько ты как бы мудр там, или умен, ты воспринимаешь и вытаскиваешь определенные какие-то полезности из глав, из этих рассказов, из этих диалогов. Книга читается очень легко, интересно, и я думаю, что она на самом деле может применяться как определенное руководство к действию на пути. Поэтому советую от души прочесть хотя бы один раз эту книгу, ознакомиться и, дай бог, что-то почерпнуть из нее. И затем, соответственно, пропустив сквозь призму собственных ощущений и переживаний, передать их своим потомкам. Пока! Меня зовут Вика, и я обожаю книгу «Беседы с дедом». Она реально очень крутая и очень помогает мне в моих непростых отношениях. Моя вообще семейная жизнь, она как-то складывается, что не складывается, и семейный статус сплю на кровати по диагонали могу себе позволить, но вот книга «Беседы с дедом» — это как раз ровно то, что помогает мне осознать, как сделать мою жизнь чуточку лучше, как быть чуточку мудрее и, конечно, как делать правильно и не так сильно выделываться, как это я обычно умею в своей жизни. И поэтому это мудрость человека, у которого, который много чего понимает, много знает, и который может делиться своими советами, своим опытом. Эта мудрость и этот опыт, они дорогого стоят, особенно для меня и для того, чтобы быть чуть более счастливой, чувствовать себя более нужной, чувствовать себя более радостной, позитивной, счастливой. И, конечно, вдохновляться, потому что каждая история из книги «Беседы с дедом» и вообще каждая статья Антона — это очень творческие, очень тонкие, очень проникновенные истории, которые берут за душу, которые говорят о жизни, о мудрости и о том, что действительно важно для каждого из нас. Поэтому я искренне уважаю каждую историю, каждую статью, книгу «Беседы с дедом» и, конечно, особенно самого Антона. Он нереальный и вообще просто красавчик. Поэтому спасибо тебе за все, за твое творчество, за твой труд. Он вдохновляет, впечатляет и очень радует. И делает мою жизнь лучше, интереснее и радостнее. Антон мой хороший друг, и он написал книгу. Книга, которая повествует о том, как можно взаимодействовать с людьми, о том, как это происходит, и это он описывает с имеющимся у него уже опытом. Это крайне важно, поскольку я, как начинающий в начале пути движущийся субъект, нуждаюсь в легких подсказках, нуждаюсь в каких-то инструкциях. И это может быть вполне одной из подобных. Каждому, кто хочет чего-то добиться, необходимо искать способ взаимодействия. И это именно тот способ, который может нам помочь. Спасибо, Антон, за то, что ты это делаешь. И не останавливайся, никогда не останавливайся, все время вперед. Однажды мудрости, рассказанные в книге, спасли наш союз. И спасают они его каждый день. И не только спасают, они укрепляют наши отношения. Они вносят в нашу жизнь ту частичку мудрости наших предков, их отношение к жизни, которые мы каждый день растим и передаем их нашим детям. И это гармоничное чувство, возникающее между нами, это чувство любви, чувство дружбы, чувство счастья, благодаря той мудрости, которая описана в книге, делает наш союз с каждым днем все крепче и крепче. Я прав? Да, конечно. Всем привет, меня зовут Серафима, и мне посчастливилось быть женой этого прекрасного мужчины. Конечно, я сейчас, может быть, буду говорить эмоционально, потому что все, что написано в этой книге, оно все мне очень близко, и книга вошла в нашу жизнь очень стихийно. То есть она не была запланирована заранее, наверное, в этом и есть ее прелесть, потому что у меня вот, например, такое чувство, как будто бы кто-то свыше надиктовал истории, которые описаны в этой книге. Каким-то образом Антон это все воплотил, и я абсолютно точно знаю, что в книгу вложена часть его души, и поэтому те люди, которые читают его произведения моего мужа,
они не могут остаться равнодушными, потому что в них что-то внутри очень сильно просыпается, оживает, и они совершенно по-другому начинают смотреть на мир. И я знаю очень много людей, кто после прочтения книги Антона глубоко задумывались над своей жизнью. И без эмоций читать главы книги «Беседы с дедом» просто невозможно. Я горжусь своим великим мужем, я его очень сильно люблю. И я верю, что эта книга — это только начало на пути к чему-то большему, великому, грандиозному, доброму и светлому. Я люблю тебя.